Джейн храпит. Мое перо. Пиу! Стой! Нет, мое перо. Нет, нет. До утра спустя в 10:23. А чё ты такая сонная? Я сонная, потому что из-за тебя храпа не уснуть. До ночи спустя. Что это с ним такое? Хватит храпеть. Так это на самом деле это перо? Отдай перо, пожалуйста. Пиу! Джейн, прости меня. Я много-много ругала. А ты меня прости, что я много храпел. Мир! Мир! Ура! Мое перышко. Теперь ты будешь со мной.